Вітаю глядачів парламентського телеканалу Рада. Це програма позиція про соціальні стандарти. Говоримо з народним депутатом України, представником депутатської групи відродження Андрієм Шепком. Пане Андрію, я вітаю вас. Добрий день, Христос, Воскрес, дорогі телезрителі. Желаю всім міра, благополуччя, Божого благословення і все таки процвітання нашій країні. Стосовно процвітання, а сьогодні питання прожиткового мінімуму в Україні питання, яке все частіше піднімається у пресі, і звісно, річ, що хвилює багатьох українців із нашими нинішніми цінами, і з нашими умовами, в яких перебуває Україна, з останніми там з останню хвилю здорожчання вартості і продуктів харчування і товарів. на вашу думку, який же ж цей прожитковий мінімум в Україні, а, яка його сума на сьогодні і чи можливо прожити за эти гроши украинцам? Спасибо большое за вопрос. Это, это вопрос, который мы подняли, и волна, которая сейчас идет в средствах массовой информации, это поднята именно депутатская группа и возрождение, потому что наша группа состоит из депутатов-мажоритарщиков. И мы постоянно работаем в округах и понимаем не только состояние реальной экономики, а то, э, той честной, открытой жизни, которой живут наши граждане. Вот, общаясь с людьми, мы видим, что людям недоступна медицина. Люди не могут себе позволить полноценный набор продуктов питания. Мы недавно делали пресс-конференцию на Униане и показали ту продуктовую корзину, которая нам рекомендует кабинет министров. И там по 5-7 по грамм круп. Ну, в общем, это для человека, который полноценно работает, трудится, еще обеспечивает свою семью и должен подумать и о здоровье. И это, это просто нереально. Наша нация на сегодняшний день поставлена на грань выживания. И поэтому мы подняли этот вопрос в первую очередь, потому что и коалиция, и правительство декларируют а, международные стандарты, мы берем а, законодательство, имплементируем нормы ЕС, но мы не делаем самого главного. Если вы повышаете тарифы на электроэнергию, на газ, на воду, вот наша группа четко сделала расчет, между прочим, что на сегодняшний день стоит приготовить борщ, сколько стоит умыть руки там полторы гривны, принять душ, включить телевизор полторы гривны. Если мы это все посчитаем, то к вечеру э, больше пяти дней на прожиточный минимум, который сегодня э, задокументирован постановлением Кабинета Министра назовем, и составляет 1176 гривен. Это непонятно, как взято. И вообще понятие прожиточного минимума нигде в мире, кроме нашей страны, оно как бы... А как, в вот эта сумма должна формироваться? Поскольку, если за международными стандартами, то прожитковый минимум по Украине має быть 3750 гривен. Да, в Украине ви... это 1176. Вы прав... правильно сказали. потому образом что... Есть международные нормы, которые утверждены организацией объединенных наций. Вот для таких стран, для разных стран. Вот они существуют. Мы приводили такую таблицу... По показывали раздавали всем участникам нашей пресс-конференции значит для стран постсоветского так сказать пространства которые образовались при распаде СССР значит Украина должна иметь работающий гражданин должен в день получать не менее 5 долларов США то есть это в месяц, как вы назвали, 3500, в зависимости от курса доллара Национального банка, 3750 рублей. Пане Андрей, а от властной социальной Но, но это, это делаю акцент. Дело в том, что ООН это пишет как черта бедности. То есть это только те 5 долларов в день, которые должен потратить украинец на пропитание. А прожиточный минимум, который декларирует Кабинет министров, он включает в себя не только продукты питания, продуктовую картину, он включает коммунальные услуги, которые повысились, он включает в себе проезд в общественном транспорте, он включает какой-то минимальный досуг, минимальное обслуживание себя. То есть вы понимаете, если вы все это отнимете, то это будет не то, что там, вот мы на сегодняшний день посчитали, что прожиточный минимум это менее 47 долларов в месяц для украинца. А по данным и Всемирного банка, и той же Организации Объединенных Наций, получается, что если население потребляет в день менее 1 доллара 25 центов, а так у нас и происходит в Украине, то это черта абсолютной бедности. Вот это социальное это социальный стандарт, прожитковый минимум, а Як часто он должен переглядатися? С ухвалением каждого щорічного бюджета? Мы считаем, что... Во-первых, он вот должен при каждом изменении в государственный бюджет учитываться изменение ситуации и экономической в стране, и состояния и состояние жизни нашего народа. И, во-первых, это должна быть программа, ну, я думаю, первостепенная. От нее должны идти все отрасли экономики. Как вот показывает опыт международный, опыт, и у нас выступали эксперты на нашей группе. И, и значит, вот взяли Словакию, рассмотрели которая тоже в 2000-х годах столкнулась с такой же позицией, и тоже большое количество населения жило за чертой бедности. Вот они поставили прожиточный минимум 166 долларов, не налогооблагаемый. Хочу акцентировать внимание, что у нас, оказывается, еще и с 609 гривен идет налогообложение. То есть фактически реформы и вся вот эта экономика, которая существует в государстве, лежит на плечах самой бедной прослойки населения. То есть вот есть прожиточный минимум 1176, а налогооблагаемый 609 гривен. В европейских странах, вот допустим, я пример, привел пример Словакии, 166 долларов они поставили э, прожиточный минимум, черту бедности, которую не может быть меньше. Не может быть меньше. От этого э, посчитали минимальную заработную плату. От минимальной заработной платы мы знаем идут все социальные выплаты и пенсионерам, и многодетным, и чернобыльцам. Ну, всем категориям населения идут расчеты от минимальной заработной платы. Поэтому и и во-первых, они первое, что сделали: они вывели из тени все, все зарплаты. Віть э, все декларують о том, що у нас в Україні очень много э, тіньової заробітної плати, яка не дає государству тих налогів, які государство на сьогоднішній аж реформа, що стосується єдиного соціального внеску, зменшення його це ну, допоможе. Всі говорили голосно про те, що це допоможе зарплати вивести із тіні. Мы, Бурота, люди, мы люди, реальные, мы поддерживаем любые инициативы, которые помогут вывести зарплаты с тени и сделать экономику прозрачной, потому что только прозрачная экономика может давать четкие ответы на те вызовы, которые существуют на сегодняшний день. Но у нас же в государстве есть самое главное, все говорят про изменения, там, небольшие изменения в законодательстве. Давайте посмотрим ту программу, которая у нас есть. У нас есть программа, четко, которая была утверждена в 2011 году, в 2011 году, постановой Кабинета министров. Державная целевая программа подавания и запобегания бедности на период до 2015 года. Что, она, закончила, она закончила вся... свое... Да, да? В декабре 2014 года она закончила. Она боролась с бедностью? Знаете, вот вы видите, да, много очень, много страниц, много тут задекларировано, так сказать, мероприятий, и кто должен быть ответственным, какие министерства и ведомства должны быть ответственны за проведение. А мы, знаем, мы знаем одно, что когда начиналась эта программа, было посчитано и представлено, что 24% населения нашей страны живет за чертой бедности, и что мы ставим цель там улучшить эти показатели к 2015 году. А 2015 так вот на сегодняшний, на сегодняшний день я я не могу понять. Вот кабинет министру, Я, кстати, сделал депутатский запрос на Яценюка премьер-министра, я обратился во все министерства и ведомства, которые принимали участие в разработке этой программы. Потому что кроме программы была разработана еще методика, как все-таки оценивать бедность. Что это ежеквартально, должно быть мониторинг, домохозяйство, люди должны выезжать в села, в малые города, смотреть, как, смотреть цены в магазинах, в аптеках, смотреть э, в быту, как используются услуги населением и постоянно вносить корректировки. Пять министерств отвечали за, за эту комплексную оценку бедности. Я не вижу на сегодняшний день ответа. Поэтому я сделал депутатский запрос и поэтому хочу узнать. И второе, я хочу, чтобы уряд пришел в парламент и отчитался. Программа по подавлению бедности в нашей стране закончилась существование. Или мы подавали бедность, или давайте какую-то новую срочную программу вводить, которая действительно на сегодняшний день защитит наше население. Ведь мы, депутатская группа Ведроджиня, сразу инициировали, как только были введены эти ну, необоснованные, я буду говорить, тарифы на ЖКХ, мы сразу в парламенте зарегистрировали, я с группой народных депутатов Ведроджиня, зарегистрировали постанову о призупинении о призупинении этих э, тарифов и четко о проведении дальнейших переговоров с международными валютными организациями, которые являются основными кредиторами нашей страны, о том, чтобы выработать четкую программу. Ведь если мы везде декларируем европейские тарифы, давайте тогда задекларируем европейскую заработную плату, европейский прожиточный минимум. Давайте посмотрим тогда, сколько реально денег надо в нашу экономику. А... Ну зараз параллельно Працює рабочая группа створена по, по тарифам? Вы даты Я, я вхожу в состав в в рабочей группы. Я вхожу в состав рабочей группы. Да, она параллельно працует, но сколько, насколько я уже второй созыв в парламенте, я вижу, насколько вот рабочие группы, комиссии, которые мы создаем, они все равно имеют определенный временной промежуток. Понимаете? То есть он может идти три месяца, четыре месяца, потом будут выводы рабочей группы, потом надо принимать изменения. А людям реально принесут счета вот за апрель месяц, за май месяц, они уже будут реально платить а это адресная помощь, субсидия, которую обещает уряд? Ой, мне бы хотелось, чтобы не просто мы говорили, мне бы хотелось, чтобы люди с министерств поехали на места и посмотрели, как выдаются субсидии, какие очереди, как идут пенсионеры, которым по 80 лет со слезами на глазах выходят и говорят, я, наверное, не дождусь, я скорее, так сказать. Але а уряд говорит про э, спрощенную процедуру оформления э, этих субсидий, сколько э, ответная документация будет приходить и с платежками. <связь> <Майки ходят им. связь> да, ну вначале надо было все сделать, посмотреть, как работают. Ведь уже неоднократно выступали и политики, и неоднократно в прессе озвучивалось, чтобы все действительно обеспечить население субсидиями. А мы сейчас с вами подошли к тому, что более 80% населения живет сейчас за чертой бедности в нашей стране. То это не 24, а, нет, это не 24, Про с, шла мова, с на Начиналась программа, да? Программы. То и... это огромный охват. Не хватит никакого менеджмента, чтобы четко в каждую семью подключить субсидию и как-то ее защитить. Поэтому мы и декларируем четко, остановите, пожалуйста, повышение тарифов, давайте проведем переговоры с международными организациями, давайте оценим, давайте четко, как мы говорим, поднимем прожиточный минимум. Кроме того, наша группа зарегистрировала законопроект о том, чтобы снизить ПДВ на все продукты питания. На сегодня это 20%. На, на сегодня 20%. Мы предлагаем снизить до 7%. Такой законопроект 2038 внесен в парламент. Почему не рассматривается? Почему не рассматривается постановка? Я сегодня выступал э, с парламентской трибуны и попросил голову немедленно внести в зал и рассмотреть. И посмотрим, как депутаты голосуют, как они поддерживают э, народ Украины. Поэтому э, это же международная практика. Мы ничего нового не придумали. В странах ЕС э, есть пониженная ставка НДС на продукты питания. Пожалуйста, на продукты... У них от 3 до 11 процентов, ну, мы проанализировали законодательство Европейского союза, от 3 до 11 процентов. Мы предлагаем всем, на все продукты. Да, есть деликатесные продукты, есть которые зовут, давайте как во всем мире сделаем, приведем на эти продукты акциз. И таким образом наполним бюджет. Мы предлагаем реальную картину. Кроме того, мы выступили, я член Комитета Верховного Совета по здравоохранению, мы зарегистрировали закон, новую редакцию закона про леки. Мы уже об этом говорили здесь в студии. Мы немедленно просим, чтобы он был внесен в парламент, в парламент и рассмотрен, потому что первый механизм, который должен сделать государственный, это механизм реимбурсации, компенсации стоимости медикаментов для населения Украины. Потому что не лечение, не продукты сейчас для населения нашего являются недоступными. Что мы хотим? Если мы ставим цель вымирания на этой стране, так это мы этого не допустим. Понимаете? И чем сейчас вынуждены заниматься мажоритарщики? Мы просто оказываем первую помощь. Мы как те пожарные. И там, и там, и лечим, и помогаем, и поддерживаем. Ну, пожалуйста, тогда вы прислушайтесь к нам. Мы же хотим реальных изменений. Люди хотят реальных изменений. Люди поверили в реформы. Ну, тогда реформы не должны лежать на, на плечах самого бедной прослойки населения. Який ви власне бачите вихід із ситуації? От той же а, прожитковий мінімум, про який ми говоримо, на сьогодні він складає трохи більше тисячі гривень. адже це сталося не вчора. Він таким був і раніше, і при владі, владі Януковича, чому не переглядалося раніше це питання? Я ж потрібно вирішувати ні програма, не працювала в країні, ні методика Для того, Щоб запрацювала ця програма, ваше бачення що потрібно сьогодні? Воля должна бути і відповідальність кабінету міністрів. Потому что пять министерств надо закрепить людей. Или так, как мы и говорим, работала программа по компенсации стоимости лекарств по гипертонии. Сколько было обращений, сколько было писем, почему не работает. Есть доручение Кабинета министров. У меня есть на руках протокол введения нарады премьер-министром от 24 марта, где он четко рассматривал эти же вопросы. Или такая в стране безответственность, или люди реально не могут управлять. Ведь надо сейчас немедленно применять меры. Возьмите международный опыт. Вы же все время говорите, имплементуем законодательство. Возьмите, возьмите Словакию, возьмите страны, которые все это прошли. Поднимите прожиточный меню. Вы же поднимаете тарифы. Поднимите. Вы же что делаете? Вы заведомо занижаете его, чтобы меньше делать выплаты. Вы таким образом экономите бюджет. Нет. Вы загнали экономику в тень. На самом деле, если бы вы все подняли, сделали более прозрачную экономику, она бы лучше, лучше работала. И бизнес ждет давно уже нормальных изменений. Не хотят, э, люди говорят, разговариваешь с малым и средним бизнесом, введите какой-то один налог или налог с оборота. Его легко администрировать. Мы будем платить. Мы хотим платить, мы хотим жить в нормальной европейской стране. Так делайте что-то кроме заяв, кроме этого ничего не происходит. Поэтому депутатская группа Ведроджиня четко будет отстаивать интересы людей. Мы зарегистрировали законы, мы зарегистрировали постановы, и мы будем добиваться Решение вопроса о том, чтобы в стране возобновили программу по подоланию бедности, чтобы в стране действительно работала методика по оценке уровня населения, которое проживает на сегодняшний день. Поэтому мы это будем делать, четко понимая, что мы это делаем в первую очередь для тех людей, которые живут в самых отдаленных селах, в самых малых городах. Ні в больших, ні в крупних, де все таки як-то человеку легче прожить. Оскільки ми говоримо про соціальні стандарти, прожитковий мінімум, е, мінімальна заробітна плата, яку потрібно також автоматично піднімати. А от що стосується споживчого кошику українця, він взагалі роками не переглядався в Україні. Він на сьогодні навіть на 600 гривень більше ніж ніж мінімальний прожитковий рівень. Який ціни... має бути баланс? А Який ціни... має формуватися? Ціни, як виросли, Ви посмотрите як вирос курс долара, як виросли ціни всі. Тому ми пропонуємо реально знизити ПДВ. Мы предлагаем пересматривать его там ежеквартально или ежемесячно. Ведь все это известно. Есть магазины, есть... То есть надо только задаться целью, чтобы... Мы... Цель какая? Защитить население. Потому что тяжелый переживает период, uh -huh. э, кроме как бы, внешней агрессии, которую испытывает наша страна, мы еще испытываем внутреннюю некомпетентность и непрофессионализм. Вот, поэтому... Если мы ставим за себя все, можно добиться любых результатов. Просто все надо называть вещи своими именами. Если мы, я как врач вам хочу сказать и, и депутат, что от того, что население не доедает, от того, что население находится в стании как сказать, и не только не она... доедает, и не ма даже купить леки, которые от того, что население, в первую очередь, не доедает, ведь состояние здоровья складывается не только от здравоохранения. Здравоохранение на состояние общественного здоровья влияет в 20% случаев. А 50% — это способ жизни человека. И вы посмотрите, это как он питается, какую воду он пьет, как оборудовано его рабочее место, как оборудован его быт. То, на что может влиять государство, если государство заинтересовано в здоровье наций. Так вот эти, это недоедание, отсутствие профилактики, оно ведет потом к таким затратам, которые ни одно государство, привлекая ни одну международную помощь, не сможет выдержать. Потому что мы сейчас загоним и здоровье населения, и экономику в тупик, а потом будем сказать «спасите и помогите нам». Нет, давайте выводить, давайте пропагандировать, давайте вместе. Мы готовы протянуть руку и помогать. Время такое объединяться. Ми не просто виступаємо там, критикуємо кого-то. Ні, ми вот, пропонуємо таку програму. Давайте ваших експертів, давайте вместе садим і будемо розговорювати і вирабатувати направлення. Но сьогодні це треба делать. Не декларувати, не розказувати, як буде добре, и как карде наш європейський союз. Надо защитить реально людей. Конкретні кроки, які ви пропонуєте, вони можуть війти до цієї комплексної програми подолання бідності в Україні. Мы исходим из, из тех э, инициатив, которые мы видим, что они необходимы сейчас для. То необходим... это, это, это первостепенные э, первостепенные шаги, которые должно принять правительство и, в том числе, Верховная Рада. Поэтому. Депутатська група відродження за реальне возрождення України. А що стосується цієї державної програми, власне дія якої завершилася, закінчилася, це має бути напрацьована нова програма чи подовжена дія старої? І які ви бачите так, щоб вона працювала реально, а не була просто декларацією папірцем? І які потрібно внести зміни в неї? Які конкретні пункти мають прозвучати в цій програмі, щоб вона працювала на українців, захищала бідних. Спасибо Чтобы все Богу. было на 24 500. Первое мы не, хотим, 24, мы хотим, 500, депутаты, а хотим послушать отчет правительства о том, как же она отработала, сколько было выделено денег, сколько было проведено мероприятий и к чему они привели. Пусть э, на это ответят профессионалы и те министерства, которые занимаются этим вопросом. Второе нужно четко и честно признать, что мы живем, население Украины живет за чертой бедности. Есть рекомендации международных организаций, ООН. Если буде вызначено будет вынужден, что дает Украине. Як Пересчитайте бюджет. Будет четко понятно, какое количество денег необходимо нашей стране, uh -huh. чтобы мы провели и реформы. Потому что реформы, это прежде всего деньги. Если не будет деньги, все остальное это лозунги. Это демонстрация непонятно э, там какой политической силы. Нам нужны деньги на проведение реформ. Все хотят реформ. Все хотят прозрачности. И люди, которые живут в селах, и в городах, и в... но все хотят защищенность. Все хотят, чтобы о них государство заботилось. На сегодняшний день людей отпустили. С пенсии собирают деньги на финансирование реформ. С минимальной зарплаты, как с минимальной. Я вам уже назвал, 609 гривен у нас налогооблагаемые. А я привел пример Словакии, что 166 долларов, это, вы... это около 4000 гривен на человека, не налогооблагалось. И от этого пошли все расчеты. И государство понимало, какой необходимый ресурс. А если мы не знаем, мы не можем сделать нормальный анализ экономики, то как же мы берем кредиты и чем мы их будем отдавать, и кто их будет отдавать? Поэтому мы четко продемонстрировали, что мы хотим. В первую очередь, кабинет министров пересчитывает минимальный прожиточный уровень. Демонстрирует нам, подает в парламент программу по подаланию бедности. Если надо, меняет методику. Хотя методика хорошая, я ее читал. В методике четко прописано: те 5 долларов, что не менее 5 долларов на человека. Ведь, ведь прописано, почему не работает? Значит, нет ответственных людей. А раз нет ответственных людей, значит, надо спрашивать тех, кто сейчас отвечает за целые отрасли в кабинете министров. Есть правительство. Мы, ну, за него голосовала коалиция. Мы хотим спросить, где ответственность ваша перед народом Украины? Ну, принаймні, вас була така можливість це зробити у нас в ефірі. Тепер у вас буде така можливість зробити це з парламентської трибуни. Дякую большое, дорогі тілі зрителі. раз міра, добра, і в місті ми сіла. Ми побіді. Дякую, Андрій Шипко, народний депутат був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма Позиція. До зустрічі в ефірі.